Возвращаясь к вопросу об одежде, вот я слышал, вы говорили, хотел спросить, а для обуви можно использовать азанатор? Да, для обуви используют для того, чтобы освежить обувь, делать дезинфекцию и профилактику грибковых заболеваний. Особенно если человек уже лечится от грибка, то в особенности необходимо делать дезинфекцию обуви. Как это делается? Пара обуви кладется в полиэтиленовый пакет, туда опускается трубочка без растекателя, снимается растекатель, трубочка без растекателя опускается в пакет, пакет завязывается и включается озонатор. Опять-таки, в любом случае озонатор всегда должен стоять выше обрабатываемой поверхности. И после этого обувь приобретает тот же характерный запах свежести, мороза и чистоты. И если человек носит прозонированную обувь, то это очень полезно для здоровья.